В руці римою валять я всі Як слів один серед стихій Дикий потік, наче кіт серед псів Мене цей світ полонив, я наче серед снів Тут хвиля дібра, тут нінь за тачай нуж подавай Меня зовут Анастасия Белогузова, мне 15 лет, я учусь на маркетолога в колледже. Я родилась в Киеве, потом прожила один год в Карпатах, три года в Крапивницком и недавно переехала в Киев. У меня тут осталась буквально вот одна подруга. В принципе, я вернулась как это, в никуда. Уже и выйти встретиться практически не с кем. Это максимум там школа успеха кто-то, если кто-то приезжает в Киев, то мы там гуляем вместе. Мне важно, чтобы была поддержка и чтобы у меня вот были друзья. Вот я, я не могу вот быть одиночкой. Мне все время нужно с кем-то говорить, с чем-то делиться. То есть мне обязательно, чтобы вокруг меня кто-то был и тот, кто будет меня поддерживать. В модельной сфере я начала заниматься еще в детстве. То есть мне было где-то 5-6 лет. Там около года отходила тоже как на курсы в модельную школу. Снялась в рекламе Колгет. Да, и мама сказала, что вот я все время, когда ходила в модельное, единственное, что я хотела, это сняться в рекламе. И она сказала, что вот я снялась в рекламе, получила свою первую небольшую зарплату и ушла. А сейчас решила заниматься модельным, потому что начали присылать приглашения с разных модельных агентств. Ну и мы решили, что это достаточно таки неплохая идея. В модельном я занимаюсь уже месяц. В неделю у меня два занятия по два часа. У нас там есть актерское мастерство, визаж, фотопозирование, дефиле и английский. Тема моей локальной школы успеха ⁇ это мода. Будут представители профессий, которые вот связаны с модой. То есть это фотографы, стилисты, э, дизайнер. Очень сложно найти спикеров из этой сферы, когда ты сам не работаешь в этой сфере. Тема специфическая. И плюс, достаточно поздно начала пиар делать. Если я хотела сделать за месяц, то я делала пиар вот за две с половиной недели. Сначала у меня прям внутри истерика такая была, я то ходила вся на нервах, и у меня руки тряслись, меня меня дергала все время, я все время в плохом настроении была. Я видела, что у меня официальных заявок в момент у меня официальных заявок было там четыре штуки. И это держалось там недели полторы. Алло. Алло, вы подавали анкету на проект "Локальная школа успеха" в Киеве на тему Алла. моды. Да, я бы хотела узнать, сможете ли вы прийти. просто из Полтавы, и я не из Киева. я ходила и думала, ну все. Вот сделала проект, придут спикеры, а некому рассказывать. Можешь, пожалуйста, 10 ручек синих? Какую Такую, среднюю. Давайте даже 12 будет. По вашему списку моим я все купила. Так Что тут уже все готово? Он, больше ничего не надо. Собираешься, йдеш, приходишь, отсыпаешься. Люди Да, слава, приїхала, а знаєш, звідки живе? Слава Бога. <ривічно> в 5 ранку, <ривічно> щоб сюди приїхати, так, Влада? Ну, вон есть кучка бейзов, которые люди не пришли. Ну, не отвечают даже просто. Ну что, это нормально, в принципе. да. Так, так бывает. Съем публик и Презентация, да, она должна быть на вот тут для проектора нужно включиться к компьютеру, туда и такая пароль от компьютера. Он запароленный. То есть все начинается с школы успеха. Это проект Фонда Кличка. Все выбирают разные темы. То есть я выбрала, мне мода была поближе все-таки. Надеюсь, что вам все понравится. Модельне агентство я потрапив, напевно, як і всі, випадково. Було цікаво спробувати себе в чомусь новому. І також це можливість трішки заробити гроші на навчання подалі. Когда ви питаєтесь перше правило, навірно, беріть ділай. То есть не сиди, пока что-то тебе свалится, когда появятся деньги, когда там после дождичек, после четверга выпадет и так далее. Просто да, есть идея, взял и реализуешь. Были все время вот такие вот насмешки, типа, да, зачем ты это делаешь, у тебя ничего в дальнейшем не получится. А тогда они уже видели вот этот каталог из журналов, что, да, модель, говорят, это не мужское занятие, это все женское. Я говорю, и ребята, ну что я могу сделать? Ну какое есть все, либо принимается, либо нет. Я ни на что не обижусь. А школа безусловно дала мне понять то, что не стоит всегда зацикливаться на э, чужом мнении, потому что каждый проживает свою жизнь так, как он хочет, и безусловно это большой опыт, который мне пригодится в жизни. Мне вообще кажется что в субботу вот прям с mm -hmm. спикерами удачно вышло да. Ну вот так я не, я не ожидала. ожидала, честно говоря, прям, что так хорошо было, тоже mm -hmm. очень устала Сначала хотела, ходила на нервах, потом в пятницу. Э, в пятницу я вообще расслабилась. Мне прям, ну, я вечером доделала всю работу, то, что надо было какая то рассылка информации, там, т.д. и тп. Но... Вот на сам проект, даже когда сидишь слушаешь спикеров, ты больше понимаешь, что ты слушаешь их со стороны э, ну, организатора, не со стороны как участника. То есть иногда даже до конца не, не вникаешь, потому что все равно как-то, ну не знаю, я, я выпадала немного, именно в том плане, что э, на чем-то другом была сосредоточена. И вот больше всего ну, это утомляет, но потом можно будет спокойно с Бардой, ну, спокойно в душой ходить, такое. Все, я все сделала, я молодец.